Собираешь зимой конденсат двери и ходишь по ледяному полу? Ну да, зато сэкономил 20 тысяч на входной двери. Дешевые двери часто ставят дома, чтобы сэкономить. Но тонкий металл и простой утеплитель, и все. Прихожая превращается в холодильник. Тепло уходит и появляется конденсат. Металл промерзает, а сквозняки гуляют по дому. Такая дверь не держит тепло, она тянет холод с улицы. Через пару зим перекосы, ржавчина и залипание. Потому что сэкономили не только на материале, но и на технологии. Нет терморазрыва, слабый уплотнитель, плохая сборка. Выбираешь дверь в коттедж, забудь про экономию. Смотри на конструкцию и утепление.